Зима. Зима – чудесное волшебное время года. Несмотря на холод, который она несет, зима дарит много радости детям и взрослым. Но мы, люди, от холода можем спрятаться в своих теплых домах. А как переносят зимние морозы животные и растения? Животные умеют приспосабливаться к зиме, а многие, так же как и человек, начинают к ней готовиться с осени. На случай морозов животные имеют пушистую теплую шубку из шерсти и меха. Главной проблемой является добыча еды в этот период. Некоторые животные решают эту проблему тем, что просто ложатся в спячку до весны. К таким животным относится медведь. С приходом зимних холодов медведи готовят берлогу для зимней спячки. Место для сна животные ищут под корнями упавших деревьев. Роют яму, прикрывают ее ветками, мхом и хворостом. Еж. Ежик к зиме также готовится заранее. Он еще осенью тащит под куст листву, мох и траву, укладывает там все комом и заползает внутрь, сворачивается в клубок и спит до теплых весенних дней. А проснувшись, еж сразу же принимается за поиск пищи. Сурок. Сурки и суслики являются настоящими чемпионами по спячке. От холода зверьки надежно защищены подкожным жиром. Поэтому к зиме сурки накапливают жир до 1 килограмма и только тогда впадают в спячку. Сурки забивают вход в нору землей, чтобы было теплее. Волк. Волк не боится морозов. Он одет в прекрасную шубу, которая на зиму становится более пушистой. Но его больше мучает голод. Поэтому и собираются хищники в стаи, чтобы легче было охотиться, поймать лося, кабана или оленя. Зимой волки чаще обитают возле человеческого жилья, пытаются полакомиться домашними животными. Лиса. Лиса зимой ведет одиночный образ жизни. Днем и в сумерки хищница промышляет по лесу. Выискивает зайцев, караулит мышей, чаще появляется в населенных пунктах и наводит порядки в курятниках. А когда устает охотиться, то она ложится спать на снег, сворачиваясь калачиком. Лось. Как известно, лось сбрасывает свои рога на зиму, и новые появляются только к началу лета. Питается лось зимой корой и ветками деревьев. Нравится им осина и молодая сосна, а водой им служит снег. А с помощью длинных ног он быстро бегает по сугробам, спасаясь от хищных волков. Некоторые животные запасаются кормом на всю зиму. Например, бурундук может приготовить для зимы около 10 килограмм орехов и зернышек хлеба. А белка прячет повсюду свои припасы, но не всегда может их найти, поэтому питается семенами из шишек сосны и ели. А вот рыба зимой спокойно себя чувствует под водой, ведь там достаточно корма. Их главная проблема – это нехватка воздуха, когда водоем покрывается льдом. Поэтому люди делают в водоемах небольшие лунки, чтобы рыба не погибла. Растения зимой. Так же, как и животные, растения с осени подготавливаются к холодам.
Какие-то растения сбрасывают в землю свои семена, и практически все растения к зиме сбрасывают свои листья, кроме хвойных деревьев, и впадают в зимний сон. На их ветках до весны зреют почки. Рост растений не останавливается, а лишь слегка замедляется. Корни кустарников и деревьев не замерзают, они надежно защищены. Ребята, а что же нужно делать человеку, когда на улице холодно? В первую очередь заботиться о братьях наших меньших, кормить бездомных кошек и собак, делать скворечники для птиц, ведь им нелегко приходится в зимнее время. Также городские службы должны заботиться о том, чтобы посыпались песком скользкие дороги, вовремя убирался снег с проезжей части и там, где ходят люди. Это необходимо для удобства передвижения и для безопасности от аварий и травм. А если тебе понравилось видео, ставь лайк и подписывайся на канал. Пока-пока!